Поставщик эпсоновских запчастей сказал, что у него на данную позицию партномера нету, по крайней мере на данный момент, и он заказать эти вещи как бы там не может, даже привести под заказ там нету. Это обычное рядовое рекламное агентство с какими-то средними нагрузками. На каком-то этапе уже как бы пошли там удары, пошли значит сдвиги по печати, то есть уже там начало проявляться это на качестве печати, печатать дальше было практически невозможно. Всем привет! Сегодня хочу с вами обсудить такой интересный ремонт. Сегодня мы будем рассматривать принтер Epson SureColor 30610. Довольно нестандартная была поломка у него. Сейчас вот где-то тут в видео сбоку вы там увидите, в принципе, в чем была проблема и, скажем так, как ее удалось решить, устранить, да, то есть на самом деле первый раз у меня такая проблема возникла, хотя данные аппараты довольно долго уже обслуживаются, и самое главное, что этот клиент, у которого стоит данное оборудование, то есть оно не перегружено, то есть это не такой аппарат, что находится 24/7 значит в работе, постоянно производится много печати, и из-за этого идет повышенный износ определенных узлов. То есть такого там нету, это обычное рядовое рекламное агентство с какими-то средними нагрузками, без переборов, но все равно такая ситуация возникла у них первыми. Значит, что произошло? Значит, вы сейчас здесь видите, начали появляться звуки, такие щелчки в районе, значит, под крышкой центральной, под верхней вот этой, то есть если у нас принтер, верхняя центральная крышка, там где проложены интерфейсные кабеля, где проложены трубки, вот оттуда начали появляться щелчки. Вот. Со временем они начали усиливаться, ихний звук, и уже там на каком-то этапе уже как бы пошли там удары, пошли значит сдвиги по печати, то есть уже там начало проявляться это на качестве печати, печатать дальше было практически невозможно. То есть после чего клиент обратился за помощью в сервис, и значит я приехал и по месту уже давать, когда начал диагностировать, в чем же там проблема, выяснилось, что здесь вот видно будет, я попробую показать там поближе. Значит, выяснилось, что у Epson сделана очень такая нежная система укладки трубок и кабелей. То есть там проложен такой, значит, радиусом проложенные кабеля и трубки. Они армированы, скажем, таким каким-то пластиком, там две такие пластиковые молочно-белые такие вставки, вот, на всю длину вот этого тракта. И, значит, к нему все эти вставки, они стоят на таких там подставочках направляющих, которые скользят по самому телу принтера. И, значит, там к этим уже ножкам прикреплены трубки, а к трубкам уже зафиксированы, ну, то есть все вместе там уже зафиксировано с интерфейсными кабелями. То есть, в принципе, очень такая несложная схема, очень такая несложная конструкция, но, опять же, то есть имеет свой ресурс. Значит, обратились к поставщику эпсоновских оригинальных запчастей. Опять же, некоторые ножки, вот эти стоечки, на которых оно двигается, они там со временем уже от, скажем так, своей эксплуатационной нагрузки, они уже там полопались, некоторые там вообще развалились. Значит, ну, явно было, что нужно сделать такую тотальную профилактику этому узлу, значит, заменить, потому что, то есть, исходя из конструкции, то есть на вот этих
пластиковых направляющих, то есть и держится вся работа, то есть на их жесткости, вот, то есть они должны иметь определенную жесткость, которая задают определенную работу данному узлу. То есть я так понимаю, со временем жесткость этого пластика, она там просаживается, падает, и он уже начинает вилять в работе, то есть он уже идет, каретка нечетко, он идет, повторяет свою траекторию, а он уже начинает изгибаться и начинает уже заламываться, то есть таким образом создавая и дополнительное усилие на движение каретки, и в принципе, скажем так, издаются какие-то звуки, трески, то есть уже работа ненормальна. То есть, но поставщик эпсоновских запчастей сказал, что у него на данную позицию партномера нету, по крайней мере на данный момент, и он заказать эти вещи как бы там не может, даже привести под заказ оказалось их немножко сложно. То есть поэтому было принято решение, то есть запускать аппарат все равно нужно, то есть какое было найдено решение, чтобы выйти из положения, то есть мы взяли миллиметровый пластик, то есть у нас был лист, значит, от него отрезали где-то шириной 4 сантиметра две такие полутораметровые, там, ну не полутораметровые, там, не помню уже там точно, метр 20 или там, ну от метра до полутора, то есть отрезали такие, значит, куски, такие полоски, которые имитируют работу данного, значит, данного пластика родного. И между вот этими двумя пластиковыми направляющими, то есть я вставил, еще армировал дополнительно вот этим, значит, пластиком, просто миллиметровым обычным пластиком, который используется для производства рекламной продукции. Вот, перебрал эти направляющие, которые там уже там были явно разломаны, то их удалили, которые, скажем, были там с небольшими повреждениями, то их переместили в зону, где меньшая нагрузка, то есть сюда поближе к подключению основных интерфейсных кабелей. Вот. После чего принтер был собран, вот, и в принципе начал работать стабильно, все эти звуки, трески ушли. Скажем так, насколько такого решения хватит, ну, трудно сказать, но я думаю, что если не будет каких-то форс-мажорных ситуаций, то в принципе, поскольку принтеру уже там порядка 5 лет, то я думаю, что, ну, половину от этого, а то может и столько же, он должен с такой доработкой доходить. Если, конечно, вот эти вот стоечки будут продолжать работать стабильно и там не будут, скажем так, рассыпаться в процессе. Поэтому вот такой у нас получился обзор. Берите на вооружение, кто столкнется с такой проблемой на Epson, можете воспользоваться моим советом. Подписывайтесь на канал, следите за новостями, дальше будет много интересного.